Там вчера случайно мне вывалился влог про этот Лысый Гордон выступал. И он очень хвалил Наташа Влащенко. Она все темы ведет эти ватные, ватно-паскудные. И в общем он вчера начал хвалить Виталия Алексеевича Коротича. Это была такая паскуда советская. Он был агентом ФСБ, КГБ. Работал долго у главным редактором на бульваре Гордона. Это когда Гордон спрашивает вы даже не представляете, сколько агентов КГБ. Первый агент КГБ это Гордон. И у него работал такой Гордон, Коротич. И он эту паскуду так хвалил, что вообще. И мне хочется рассказать два слова об этом Виталии Коротича. Виталий Алексеевич Коротич, он родился 26 мая 1936 года, города, города, года в Киеве. Он родился в семье, его отец был лабораториями занимался, научный сотрудник. Мать у него русская, ну как обычно. В общем, он такой был просоветский типок. Сначала был секретарем Союза писателей Украинского Союза писателей. Это такая комитетская должность. Он был завербован в 1963 году. Его личное дело рассекречено. И он стучал на всех. Потом чуть-чуть попал в немелоскластие, но это легко было. А потом стал бессменным с 1981 года это при Брежневе еще, бессменным секретарем Союза писателей СССР. Это был такой орган палачей. Палачей или заблюдов и агентов КГБ. Это был этот был Виталий Коротич. Он потом уезжал, когда начался эти всем. А когда начался Пуч, он в этот день свалил со страха в США и там остался на 10 лет, жил в Бостоне. Потом он начал там тошнить на Рейгена порассказывать про Рейгана и его шавок. И потом приехал обратно, начал жить и в Киеве, и в, в Москве. Когда начался Майдан, вот это 2013 года, да, по-моему, второй, и то, что он писал, он не смог, с, согласно собственным признанием, короче, не смог смириться с победой украинских националистов. Его прямая вещь. Оказалось, Россия прекрасно может прожить и без каждого из нас в отдельности. Признался, короче, в интервью <coughs> в Москве. А потом добавил, а вот мы без нее не можем. Да. То есть Украина не может без России жить. И вот стишки о Владимире Ильиче Ленине. И всякого изведав на веку, когда до капли силы истощались. с к Ленину мы словно к роднику и мудрой и чистой, и чистотою очищались. Он рядом с нами другом и вождем, Он учит нас и учимся прилежно, так с Лениным мы к Ленину идем, и в этом наша сила и надежда. Жизнь после Ильича по у нас значение, тогда лишь если жить, как жил Ильич, идти к Нему взойти, так на рассвете восходят солнцу птица и росток, пылать огнем, которым Он зажег за всех живущих до конца. В ответе. Это сейчас стишки. Это что-то лысая падла. Говорил, ой, какой он великий. И она такая вот эта алкоголичка. У да, да, он великий. У нее ж морда, как у собаки баскервилля Так. Ну, бессмертный секретарь союза писателей. Вот это он всех исключал, там солженицы, но ну, все это занимался коротечь. В августе 2011 года писал коллективное письмо президенту Виктору Януковичу от представителей украинской интеллигенции. В письме, в частности, говорится о поддержке президента, его борьбе с коррупцией, поддержке проводимых Януковичем реформ. «Мы в этом на вашей стороне, господин президент», это его личная цитата, «и мы уверены, на, и мы уверены, на вашей стороне большинство украинцев, которые хотят, чтобы в, Украине, в стране был порядок, вы правы, демократия это не хаос и не беспорядок. Государственная служба это гражданская армия на службе народа. В ней должен быть порядок. И вы правильно делаете, что жестко его наводите. Это вот эта падла, которая лысая, рассказывает о этом знаменитом Коротича. В апреле 2014 года в интервью «Свободе» заявил, если говорить серьезно, то и вам, и мне, и всем нашим слушателям, с нормально устроенной психой невозможно поверить в то, что Россия начнет войну с Украиной. Такого не было никогда в истории. В последние годы Корочевич высказывался в поддержку действий российских властей и одобрял агрессию Москвы против родной для него Украины. В феврале 2023 -го года был включен базу миротворца. В 23 году, Короче, высказал, высказал надежду: сейчас многое зависит от готовности российской армии к отражению атак со стороны войск украинского режима. Хочется верить, что наша армия достойно ответит на все эти вызовы и угрозы. Россия должна показать полную боевую готовность к отстаиванию своих рубежей и своих целей. В 1924 году Коротень заявил, что война ведется против России, и Украина здесь просто расходный материал. Назвал Зеленского одним из самых послушных американских сателлитов. Которому американцы э, запрещают вести переговоры о мире. Да. В украинской прессе опубликованы рассекреченные документы, согласно которым Виталий Коротич был агентом КГБ при СМ УССР под всем донимом Январским. То есть УИСы рассказывал о январском. Короче, в частности доносил КГБ на поэта драча и представителя общества Объединенных Украинских канадцев П. Кравчука. орденоносец. <laughs> да. Долго работал в бульваре Гордона. Вот такие люди держали бульвар Гордона. Он его туда притянул, чтобы крыша была. Потому что он был авторитетный чудак. То есть это коротище, это такой человек, который мог позвонить Горбачеву без проблем. Либо Лигачеву, <laughs> да, либо Яковлеву. В Чехии возвращается. Поэтому все должны помнить, кто такой Дима Гордон. Да. Это большой патриот, он в вышиванке часто. У него тут буква Д висит, это ж символ палачей, НКВДистов. За, за мной Хрещатик, за мной Майдан. Подписываемся на лестью Басман. И покупаем шоколадки <coughs> с моей рожей.